Веса готова? Камеры работают, все. Вот мальчик Ну, пожалуйста, пару слов. Как всегда, в Одессе игра непростая. Расскажите ваши впечатления о сегодняшнем матче это первая наша игра на выезде. Мы знали, что это будет испытание для нас. Поэтому мы понимали, что нужно побеждать. И мы хорошо сыграли, и это нас опытом для дальнейшего. Вопрос справился с спасибо опять да. приветствуем вас в качестве нового тренера новой команды все-таки в нашем городе что изменилось а, с вашей точки зрения в нашей команде как как вам ваша игра расскажите пожалуйста когда приезжающий трезвы ничего не меняется очень худо игра и начало игры у нас было чуть-чуть сковая по разным причинам мы чисто так надеялись выиграть, как говорят, белыми перчатками, только на нападение. Соперник забил нам 20 очков первой четверти, и мы сделали один командный пол. В втором тайме все стало на свои места, мы вышли вперед и довольно уверенно контр контр контролировали ход встречи. Исключая последние 20 секунд второй четверти, и она просто подарили два легких мяча. Одесса а реализовала быстро сумму 5 очков. Может так выразиться, была назад в игре. В начале третьей четверти команда Одесса показала, что они хозяины паркета. С моментами контролировали ход встречи и исправляли счет, и потом уже началась верная игра. И в концовке, благодаря, может быть, таким чуть-чуть таким удачным заменам, где-то такой, может быть, наконец-то собранность, собранной защиты, все-таки пропустили 77 я все равно считаю очком для того, что многовато для забили. Мы все-таки сумели как-то найти силы, попасть несколько раз на падение в конце, отбиться за счет. По большому счету нас спасло тоже то, что у нас только 9 потей. Это немаловажный факт. И Одесса тоже очень хорошо играл на падение. И, благодаря броскам Крымча, хоть и было указание, хоть и по большому все игроки его знают, но для некоторых наших игроков это был сюрприз, что Крымч бросает в очков. Ну, так что, в любом случае, я и очень счастлив, честно скажу, что могу отсюда выехать победить. победу. Приятно слышать такое. Пожалуйста, вопросы и пресса. Все, большое спасибо. Удачи. А Пару. Нам есть говорить, не могу сказать, что я не понимаю. Говорящую ты, ты максимум отпустила? Да? На максимум? Отдалела да. а да. да. на максимум? Да. Приближайся.

we Ну что сказать, хорошая команда, мы знаем, что это сильная команда, мы боролись с ними, но, к сожалению, за

Хорошо. Был такой план. В принципе, думали, что они будут агрессивны и свалят, когда мы сможем пробить три вот, проста, но они этого не сделали. Еще, пожалуйста. А, еще. А, как можете оценить старт сезона своих почти подопечных, ну, молодых игроков с NCAA? А, сколько времени им примерно еще нужно на адаптацию, в вашем мнении? Скоро Можно продолжить этот вопрос? Ну, как бы вот Джайсон хорошо штрафные попадает, и он опытный профессионал. Вот как на его взгляд, реально научить двух американцев штрафным броскам?

Олег Александров. А? Ну, несмотря на поражение, мы видели командный дух, одесский дух. Расскажите, как вы как относитесь к этому матчу? Ваше впечатление. что начинает получаться. Правда, что мы сделали 22 передачи, что мы потихонечку начинает превращаться в команду. Мы проиграли практически на равных сыграли на подборе. Команда очень высокая, мощная. Это может быть концовочки не хватило поведения, опыта. плохо и более-менее очки не дают, поэтому поражение, есть поражение. Пожалуйста, вопросы главному тренеру. Сложилось такое впечатление, что партнеры еще не совсем понимают Эрнеста Лароша, но, в принципе, было, как минимум, наверное, три таких передачи навесные, которые, в общем-то, не поняли американская из для в Европе у нас в любом случае будут определенные проблемы, потому что там совершенно другой баскетбол. ему, естественно, нужно время для того, чтобы притереться к игрокам, для того, чтобы притереться к тому баскетболу, который мы проповедуем. По, по всем показателям можно сетовать на сложный очень старт. Это и состав э, соперников, Азовмашбы, Донецк, удивельник, очень сильные команды, это и период адаптации генеров и э, может быть не, недостаточно для нас скамейки запасных. Как вы считаете, над какими компонентами игры стоит сейчас работать в первую очередь? У нас много еще компонентов, которые... Да, это это если начать сейчас перечислять, то надо будет перечислить абсолютно все. А какое количество очков вы будете считать оптимальным вот за первую хотя бы первую часть чемпионата? Знаете, если начать что-то считать, то уже заранее все проиграешь. Ну, это же баскетбол. Здесь можно ввести 20 очков и проиграть. Вот посмотрите, вчерашний игру с Черкасом. Можно было Черкаса создавать. Можно было записывать смело очко Черкаса. Если начать что-то считать, это гибели Пока ничего не считаем, мы хотим найти свою игру и играть беспокоить. Тем а не после менее, не... вот как бы, несмотря на все это, команда показала, что действительно она может играть, бороться, характер есть. Вот э... мы желаем удачи. Приятно слышать, спасибо. И еще раз повторюсь, за это очко Хочется очко еще Можно? Да, пожалуйста. Можете ли вы сравнить прошлогодний старт и вообще состав на старте и в нынешнем сезоне? Знаете, я даже не буду задумываться над этим вопросом, потому что то, что было в том году, это уже было. Кто живет историей, не идет вперед. У нас есть сейчас команда, и мы хотим добиться чего-то с этим составом, с этой командой и не пытаться сравнивать, думать, а что бы было. Еще вопросы? Ну, может быть, еще вопрос от... Именно последний бросок Джастина Лава. Как... Э, что вы говорили игрокам последнем в последнем тайм-ауте? В последнем тайм-ауте было взаимодействие, в котором многие игроки могли получить мяч на трехочковой линии. И этот игрок должен был сразу выполнить бросок. Потому что по логике, футбельный должен был фалиться при плюс все сделали так, как планировалось. Джастин получил практически свободно после хорошей заслонок в углу. Это спорт. Олег Александрович, а если вернуться на предыдущую атаку, когда на, на наше кольцо атаковали? Вот Стас забил 27 секунд. То есть на, нам, на нас атакуют в нашу сторону. Три очка разницы. Не очко было разницы, желания а... свалить. Очко разницы. Очко, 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 очко разницы. Не было желания свалить. Думали а защищаться за три секунды успеть. Человек, у которого был мяч, если вы знаете, он в прошлом году играл в французскую лиге Шалоне, у него процент шарфных был под 86. Запустили человека в проход, а в проходе может быть все, что угодно. Можно забить, можно не забить, там, подстраховка. Ну, так получилось. Будем анализировать, конечно, я не отрицаю, что, может быть, нужно было сделать по-другому. Даже не как с великом сумасшедший опыт за плечами я точно знаю как нужно сделать вот попробовали сегодня так видите не получилось значит будем делать из этого ну все равно спасибо, спасибо. за огромную масса. Эмоций.